الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में इस्लाह अमाल Бисмиллахир-рахманир-рахим. मुरब्बियान इसमें तमाम वाक़फ़ी ज़िंदगी Хазур говорит, в прошлой пятничной проповеди я говорил об обязанностях миссионеров и людей, посвятивших свою жизнь служению общине в связи с улучшением практических дел или воспитанием членов общины. И это относится ко всем, посвятившим свою жизнь служению общине, главам общин и всем занимающим должности в общине. И говорилось о том, как они должны сыграть свою роль в удалении всех препятствий на пути улучшения практических дел. И что необходимо сделать самим миссионерам и людям, занимающим в общине какую-то должность, и что затем они должны научить этому членов общины. Здесь я хочу разъяснить, что среди тех богословов и проповедников, которые были в период Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, были сподвижники Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и люди, получившие воспитание у сподвижников. И уровень их связи с Аллахом, веры и убежденности, безусловно, находились на высоком уровне, и у них не было слабости в этом. А на то, в чем были слабости, Хазрат Обетованный Реформатор обратил их внимание. Они заключались в том, что они очень много внимания уделяли вопросам вероучения, и они должны были поменять свои предпочтения и уделять также должное внимание улучшению практических дел, рассказывая о знамениях Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и о необходимости установления личного контакта с Аллахом, повиновения халифу общины и оказания чести системе общины. Но в наше время мы видим, что мы не достигаем в этих вещах того уровня, который должен у нас быть. Поэтому, когда я говорю, что миссионеры и люди, занимающие должности в общине, должны первыми выполнять это и потом научить этому членов общины, то это имеет большое значение. Их слова об улучшении практических дел будут действенны только тогда, когда они показывают свой личный практический пример. В прошлой пятничной проповеди было рассказано о необходимости создания силы намерения и избавления от недостатков в знаниях. А о третьей вещи, необходимой для исправления практических дел, то есть пути избавления от слабости в силе для совершения практических дел, или как увеличиться в силе для совершения практических дел, я немного расскажу сегодня.
और अमली इस्लाह के लिए Для этого, как я уже говорил в предыдущих пятничных проповедях, человек нуждается во внешнем лечении или внешней помощи, или, можно сказать, человек нуждается в поддержке другого человека. И для исправления в практических делах эта опора бывает двух видов. Или можно сказать, что человек нуждается в опоре двух видов. Первый — наблюдение, и второй — принуждение. Наблюдение заключается в том, чтобы постоянно следить за тем, чтобы не было совершено какого-то дурного поступка. Такого рода наблюдение совершается также и в мирских делах. Родители дома следят за своими детьми, а в школах учителя, кроме обучения, следят также за тем, что делают дети. А иногда правительственные чиновники сообщают нам, что они наблюдают за нами, как, например, наблюдают дорожные инспекторы за водителями посредством установленных на дорогах камер. И размещается объявление, что дорога находится под наблюдением камер. Все это является процессом наблюдения. И родители, которые сделали своих детей предметом притеснений, предупреждают, что если будут притеснять своих детей, то органы опеки отнимут у них детей. Это обычная практика в развитых странах. По-моему, это наблюдение доходит до недопустимых крайностей, и в результате родители, боясь своих детей или органов опеки, не говорят даже то, что они должны говорить. И в результате иногда дети в таких семьях портятся. Таким образом, в мирских делах такого рода наблюдение становится причиной какого-то убытка. Также, когда отношения между мужем и женой ухудшаются, то их отношения тоже находятся под наблюдением. Преступники тоже находятся под наблюдением. И цель всего этого наблюдения состоит в том, чтобы удерживать от тех дел, которые могут стать причиной беспорядка. И целью этого наблюдения является исправление. Значит, наблюдение является способом исправления. И такого рода наблюдение существует в законодательстве каждого общества. Для исправления в практических делах религия тоже обращает наше внимание к этому, то есть к наблюдению, и человек бывает защищен от совершения многих плохих дел из-за того, что общество наблюдает за ним. और बहुत से गलत कामों से इंसान इस वजह से बच रहा होता है कि मुआशरा उसकी निगरानी कर रहा है, माँ बाप अपने दायरे में निगरानी कर रहे होते हैं, मुरब्बियान का ये निगरानी करना अपने दायरे में. Родители в области своей ответственности наблюдают за своими детьми, и обязанностью миссионеров также является, чтобы они наблюдали в пределах своей ответственности. И также является необходимым, чтобы остальная часть системы общины была наблюдателем. И когда мы будем следовать учению ислама о том, что будет спрошено у каждого пастыря о его пастве, то улучшение будет не только в том, за кем наблюдает, но и в том, кто наблюдает. Как бы то ни было, наблюдение с целью улучшения в практических делах является одним из действенных способов. А второй вещью, необходимой для исправления в практических делах, является принуждение. Здесь у кого-то может возникнуть вопрос. С одной стороны, говорится, что нет принуждения в религии, а с другой стороны, говорится, что лечением, которое рекомендуется для исправления в практических делах, является принуждение.
Да будет известно, что здесь принуждение не имеет ничего общего с принятием или оставлением религии. Каждый человек свободен в выборе принимать религию или оставлять религию. Ислам четко и ясно предоставляет выбор принимать или не принимать. Принуждение здесь применяется в том случае, когда человек принимает религию и затем не выполняет ее правила и нарушает их. Значит, с одной стороны, человек, считая себя частью общины, нарушает правила этой системы. А если так случится, то, как бы то ни было, будет проявлена твердость. И это и означает принуждение в данном случае. Если человек хочет, чтобы он остался в системе общины, то, конечно, необходимо действовать согласно учению. В ином случае он может быть наказан, и на него наложены какие-то ограничения. И целью всего этого является исправление, для того, чтобы удалить слабость в силе для совершения практических дел. Когда в общине наказывается кто-то, то основной целью этого является исправление и улучшение, а не подвергать кого-то унижениям или причинять ему боль безо всякой причины. Принуждение применяется также и в случае нарушения законов государства. Преступники подвергаются наказаниям. Иногда их сажают в тюрьмы, иногда налагают штрафы, иногда подвергают физическим наказаниям. Цель всего этого заключается в том, чтобы в обществе сохранился мир и спокойствие, и те, кто причиняет вред другим, не могли этого делать. Иногда человек бывает наказан за то, что он хотел причинить вред самому себе, и в процессе наказания используются разные способы исправления. И даже если кого-то повесят, то это совершается потому, что этот убийца лишил кого-то жизни. А если убийца останется без наказания, то спокойствие в обществе будет нарушено, и появится много других убийц. Так что наказание лишением жизни становится средством исправления многих людей, и у того, у кого есть склонность к агрессии и к насилию, эта тенденция прекратится. Как бы то ни было, принуждение является одним из аспектов исправления, которое тоже принято в этом мире. Принуждение в мирских наказаниях не имеет ничего общего с верой. Но когда применяется принуждение в отношении человека, который связывает себя с какой-то религией, то к нему применяется наказание в рамках этой религиозной системы, или на него накладываются какие-то ограничения. Например, в нашей общине у человека иногда не принимаются финансовые пожертвования. Да, несомненно, это делается принудительно. Но вместе с этим, когда обращается его внимание к совершению благих дел, и этот человек начинает совершать их для того, чтобы избавиться от этого наказания, или он начинает это делать с той целью, чтобы защитить себя от недовольства халифа времени, или он хочет спасти себя от недовольства Всевышнего Бога, тогда в сердце этого человека мало-помалу появляется вера, которая начинает расти, и он с радостью прекращает совершать плохие дела и начинает совершать хорошие дела. Так что надо всегда помнить, что для того, чтобы привыкнуть совершать добрые дела, придется использовать различные способы, без использования которых невозможно преуспеть в улучшении практических дел. Так что использование этих способов является крайне необходимым. То есть о том, насколько важно создать в себе веру и иметь верное знание, я рассказал в предыдущей пятничной проповеди. И о наблюдении и принуждении в связи с созданием силы для совершения практических дел я только что рассказал.
Это те 4 вещи, без которых исправление будет затруднено. Когда мы глубоко проанализируем современное состояние мира, то нам становится ясно, что в мире есть такая группа людей, в которых не хватает силы веры, то есть они не обладают тем уровнем веры, который необходим человеку для улучшения практических дел. Если сердца таких людей наполнить силой веры, то их дела исправляются. Есть еще такая группа людей, которая из-за отсутствия знаний становится жертвой пороков. И для исправления себя они очень нуждаются в верном знании. И есть еще одна группа людей, которые нуждаются в помощи других для совершения добрых дел. И эта помощь может быть оказана посредством 2 вещей, о которых я только что подробно рассказал. Первое – это наблюдение, когда за ними наблюдает, и они прекращают совершать порочные дела и обращают свое внимание к совершению благих дел. И есть еще одна группа людей, которые пали совсем низко, и наблюдение им уже не помогает, и их исправление невозможно до тех пор, пока они не бывают наказаны. Так что очень необходимо использование всех этих 4 способов для улучшения общины. Каждую болезнь надо лечить в соответствии с ее симптомами. И очень необходимо помнить, что в то время, когда у религии нет средств наказания, то очень необходимым является использование всех этих 4 видов лечения. Как уже рассказано в прошлой пятничной проповеди, очень необходимо создать прочность в вере посредством воспитания, как первого средства лечения. И для этого надо упомянуть о знамениях Хазрата Обетованного Мессии мир ему, о получении им откровений, о его связи с Аллахом и о том, как возникло духовное преобразование в его последователях. И надо сообщить членам общины о том, какие пользы содержатся в приближении к Аллаху. Как я уже рассказал в прошлой пятничной проповеди, в настоящее время нападки сатаны очень сильны, и поэтому очень важно рассказывать об этих вещах. И об этом надо напоминать постоянно и снова и снова. И необходимо сообщить людям о том, как человек может обрести любовь Всевышнего Аллаха, и о том, что когда любовь Аллаха сопровождает человека, Аллах относится к нему по-особенному, и о том, что об этом нам сообщил Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Мне пишут люди из разных стран, и особенно африканских и арабских стран, о том, какое духовное преобразование в них произошло, и о том, как они увеличились в вере после того, как они прочитали книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Нет никакого сомнения в том, что после прочтения книг Обетованного Мессии мир ему устранились ошибки в их понимании своего вероучения, и их знания о своем вероучении увеличились. И они увидели новые пути своей веры. И это укрепление в их вере произошло после того, как они узнали о знамениях Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и после того, как они поняли смысл полученных им откровений и узнали о его прочной связи с Аллахом, и затем Всевышний Аллах, явив им некоторые знамения, показал пример своего приближения к ним. Хазрат Обетованный Реформатор мир ему, рассказывая о важности знамений, откровений
и связи с Аллахом Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, изрекает: «Пусть Хазрат Иса, мир ему, пребывает на небе живым. Представление о его жизни на небе не так опасно, как смерть Бога в наших сердцах. Так что какая польза в том, что вы прилагаете усилия, чтобы доказать смерть Хазрата Иисуса, мир ему, в то время как вы убиваете Бога в сердцах людей и не прилагаете усилий для Его, то есть Всевышнего Бога, оживления. Всевышний Бог является вечно живым, самосущим, и Он никогда не умирает. Но согласно представлениям некоторых людей, Он умирает». Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, ссылаясь на первого халифа Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, рассказывает об одном событии, о котором ему рассказал его учитель. Однажды этот учитель видел во сне, что он находится на мосту Пхопале, это город в Индии, и на этом мосту лежит прокаженный человек. И кроме того, что он прокаженный, он также слепой, и у него отрезан нос, у него нет пальцев, и все его тело покрыто гноем и облеплено мухами. И увидев его, он испытал к нему отвращение и спросил его: «О старик, кто ты?» Он ответил: «Я Бог». Услышав этот ответ, я сильно испугался и спросил: «Ты Бог?» До сегодняшнего дня все пророки, которые приходили в этот мир, говорили, что Всевышний Бог прекраснее всех, нет никого красивее Его. Разве Всевышний Аллах, которого мы сильно любим, имеет такой облик? Прокаженный ответил: «То, что сказали пророки, верно. Я не являюсь истинным Богом, а я являюсь Богом людей Пхопала». То есть в их представлении Бог является таким. То есть в их представлении Всевышний Бог не имеет никакого значения. Всевышний Бог не умирает. Но когда какой-то человек забывает Всевышнего Бога, то, согласно его представлению, он умирает. В этом месте я хочу дать наставление молодежи, чтобы они не думали, что поскольку люди стали такими, и Бог принял такой облик, то на этом все закончилось. На самом деле, это облик Бога в представлении тех людей, которые оставили Бога. Это подобно тому, как человек видит свое лицо в зеркале. И то, что видел этот учитель во сне, это был облик Бога в представлении людей Пхопала, которые духовно стали прокаженными, и затем они доходят до своего дурного конца. Боже упаси от таких представлений! Бог не умер и не отстранился от них. Но Всевышний Бог иногда наказывает таких людей, которые считают Его таким. То есть Он не только не отстранился от них, но и более того, Он наказывает их в этом же мире. Всевышний Аллах во многих местах Священного Корана сообщил, что концом тех людей, которые забывают Его, будет то, что они попадут в гиенну. Так что никто из-за этого примера не должен считать, что если они оставят Бога или считают Его бессильным, то в этом нет ничего страшного. Да будет известно им, что Всевышний Бог является также отмщающим и наказывающим. И когда Он разгневается, никто не может противостоять Его гневу. Это означает, что забывание Бога не является какой-то обыкновенной вещью. Хазрат Обетованный Реформатор сказал: «Удивительным является то, что наши богословы прилагают усилия, чтобы доказать смерть Иисуса, мир ему, но вместе с этим они не стараются оживить Всевышнего Аллаха в сердцах людей, не создают того духа,
благодаря которому человек получает знание и глубокое понимание Всевышнего Аллаха. Основные усилия мы должны прилагать для оживления Всевышнего Бога в сердцах людей и установления с Ним прочной связи. Если у нас есть связь с Богом, то сколько бы ни кричали те, кто считает Иисуса, мир ему, пребывающим живым на небесах в своем теле, это не причинит нашей вере никакого вреда, потому что Всевышний Бог будет заботиться о нас на каждом шагу. Так что нет никакого сомнения в том, чтобы у нас было знание относительно таких вопросов, как смерть Иисуса, мир ему, печать пророков и других подобных им вопросов. И эти знания должны основываться на доказательствах, и мы не должны придерживаться их, не имея доводов. Но для исправления наших практических дел мы должны установить связь со Всевышним Богом. И для этого мы должны применить третье средство для улучшения практических дел, о которых нам сообщил в наше время Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. И мы должны избавиться от расхождений между нашими словами и действиями. То есть мы должны следить за тем, до какой степени мы сами следуем тому, к чему мы призываем других. По милости Всевышнего Аллаха в разных странах открылось много университетов Ахмадийской общины, в которые поступает много молодых людей, чтобы стать миссионерами и проповедниками. Особенно много их поступает в Ахмадийский университет в Пакистане, и большинство из них является вакфинино, то есть родители посвятили их служению религии еще до их рождения. Но иногда случается так, что когда увеличивается количество, уровень качества падает. И есть такие случаи, когда иногда некоторые студенты из-за отсутствия должного старания достичь высокого уровня духовности и, более того, из-за некоторых своих плохих привычек и из-за отсутствия полного знания совершает такие поступки и не заботится о сохранении той святости, которой должен обладать миссионер и проповедник. И по причине их некоторых проступков их отчисляют из университета. В скором будущем, если Аллаху будет угодно, наступит время прогресса общины, и молодые миссионеры и проповедники должны подготовить себя к этому, потому что это не какое-то обыкновенное дело, которое будет им поручено. Они уже должны стараться приложить усилия, чтобы установить связь со Всевышним Аллахом, и они должны всегда помнить о тех знамениях, которые показал нам Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, и о том истинном учении ислама, которое он нам разъяснил. И они не должны ограничивать себя только знанием наизусть некоторых вопросов. Один наш богослов из Кадьяна написал мне, что в настоящее время в Индии не проводятся такие открытые собрания, на которых даются настолько сильные ответы богословам-противникам, что они терпят поражение за поражением. Да, это правильно, что надо отвечать на обвинения противников. Более того, надо использовать их же аргументы, обращая их против них. Но более важным и более необходимым является то, чтобы наши учителя, наши проповедники и миссионеры, понимая смысл и цель воздвижения Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, настолько развились духовно, что сами стали бы знамением истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. И для этого необходимо прилагать усилия, чтобы, видя их пример, люди входили бы в общину. Потому что люди входят в общину, видя какой-то хороший пример. Но в этом месте я с сожалением говорю, что у нас пока не появилось такого уровня духовности, поэтому нам пришлось освободить от должности
многих миссионеров в Индии. Мне показалось, что над некоторыми из них одержало верх мирское. Поэтому тот, кто написал мне письмо об этом, и все мы должны следить за выполнением своих обязанностей. Миссионеры-проповедники должны следить за тем, сколько они приложили усилий для того, чтобы создать веру в сердцах людей. Мы не должны считать достаточными для того, что влияет на сердце людей, только аргументы и то, что неахмадийские муллы убегают, не найдя доводов, и мы не должны радоваться этому. Более того, мы должны доказать существование Бога миру посредством тех живых знамений и чудес Всевышнего Бога, которые у нас есть. И мы должны заставить сердца людей поверить в истинность Хазрата, обетованного Мессии мир ему, посредством практических доказательств, явленных Всевышним Аллахом. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал одну притчу о том, что если солнце уже светит, и кто-то говорит тебе, какие у тебя есть доказательства, что солнце светит, то если тот, кому задают этот вопрос, начинает приводить какие-то доказательства восхода солнца и рассказывает, что в такое-то время оно восходит и в такое-то время заходит, и что говорит об этом наука и так далее, тогда он так же глуп, как и задавший этот вопрос. Самым простым ответом тому, кто задал этот вопрос, был бы следующий: взять его за подбородок и, слегка приподняв его голову, сказать: «Посмотри, вот солнце!» И не было бы никакой необходимости в приведении доказательств этого. Само солнце в это время является ответом на твои глупые вопросы. В это время Всевышний Бог тоже проявляет себя нам, и Он становится открытым и явным со всеми своими атрибутами, и посредством Хазрата, обетованного Мессии мир ему, Он явился во всей своей красоте. Так что обязанность проповедников заключается в том, чтобы вместо того, чтобы оказаться глупыми, подобно тому, кто стал приводить доказательства существования Солнца, доказать истинность Хазрата, обетованного Мессии мир ему, посредством новых знамений, которые постоянно появляются в качестве практического доказательства истинности Хазрата, обетованного Мессии мир ему, Всевышним Аллахом. Но дело в том, что для этого мы должны привести свое состояние в соответствие с угождением Всевышнему Богу и должны укрепить силу для совершения практических дел. И для этого проповедники должны снова и снова рассказывать об этих вещах мужчинам, женщинам и детям общины. Им надо сообщить о том, как Всевышний Аллах проявил свое величие посредством Хазрата, обетованного Мессии мир ему, и увещевать о том, какие есть средства приближения к Всевышнему Богу, и о том, как можно обрести любовь Всевышнего Аллаха. И потом они увидят, что те молодые люди, у которых есть склонность к подражанию другим людям в мирских делах, станут поклоняющимися Всевышнему Богу. И тогда не только несколько миссионеров или богословов будут теми, перед кем теряет мужество неахмадийские богословы, а более того, эти примеры, которые будут устанавливать наши молодые мужчины, женщины, дети, будут примерами, привлекающими к себе внимание мира. Поэтому необходимо уделять внимание улучшению своих практических дел. И после того, как мы уверовали в Хазрата, обетованного Мессии мир ему, важнее всего проявлять полное повиновение его халифату. И это есть то, что станет способом укрепления общины и развития духовности. Община должна помнить важность и значение халифата и иметь верное знание и глубокое понимание этого таким образом,
чтобы все члены общины соглашались с радостью с каждым решением халифа времени, и в сердцах не возникало никакого рода препятствия для выполнения этого решения, и, услышав его, не появлялась бы никакого рода мрачность. Создать верное знание и понимание важности Ахмадийского халифата является одним из главных дел миссионеров, и также это является обязанностью людей, занимающих в общине какую-либо должность. Иногда появляются такого рода случаи, когда кто-то говорит, что халиф времени принял неверное решение, или говорят, что это решение должно было быть таким-то и таким-то, и такого рода возражения иногда возникает после принятия решения общинным судом, и иногда такое возражение возникает относительно того, почему халиф времени поручил какое-то дело тому-то, и вместо него должен быть такой-то человек. И иногда говорят, что халиф времени имеет много информации о таком-то и таком-то человеке, в то время как о другом человеке он все знает, но закрыл на это глаза, и хотя людей, выдвигающих такого рода возражения, мало, но они портят общество. Если миссионеры и должностные лица общины на всех уровнях поняли бы свои обязанности, то никогда не возникли бы такого рода сомнения в сердцах некоторых людей. Они должны увещевать и научить людей, и это является обязанностью особенно миссионеров, чтобы они рассказали людям обо всех благословениях системы общины. Когда Всевышний Аллах хочет проклятия какого-то народа, Он лишает его этой благословенной системы. И когда каждый узнает об этом, то те некоторые люди, которые могли ошибиться, смогут спасти себя от этого. Группа таких людей, которые считают себя самыми умными, существует всегда, и они везде говорят, что халиф не является Богом, и он тоже может ошибаться, как ошибается обычный человек. Да, это правильно, но очень хорошо ответил на это Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, и этот его ответ действителен на все времена. Он сказал: если халифат — это истина, и вы верите в халифат, то это является наградой, дарованной Всевышним Аллахом, и Всевышний Аллах изрекает: мы утверждаем в мире те дела, относительно которых решения принимают халифы, и он изрекает, и, несомненно, он укрепит для них веру их, которую он пожелал для них. То есть мы клянемся своей сущностью, что то вероучение и тот принцип, который халифы хотят установить в этом мире, мы обязательно установим в этом мире. Это должно проникнуть в сердце каждого члена общины. И это является обязанностью миссионеров и людей, обладающих знаниями, чтобы это проникло в сердце каждого человека в общине. Так что осознавайте свою ответственность и постоянно рассказывайте о благословениях и изобильных милостях Хазрата обетованного Мессии мир ему. Снова и снова рассказывайте о живых знамениях Всевышнего Бога и сообщайте людям о способах обретения приближения ко Всевышнему Богу. Надо рассказывать о важности повиновения халифу времени и подчинению системе общины при любых обстоятельствах. И если это будет сделано, то исчезнут всякие сомнения и подозрения из сердец некоторых людей. И таким образом количество тех, кто удаляет сомнения, и тех, у кого они удалились, станет такое большое, что всякая смута исчезнет сама по себе. И в результате в общине можно будет наблюдать улучшение в каждом аспекте практических дел. И это является самой большой целью воздвижения Хазрата обетованного Мессии мир ему. Помните, что нам необходимо изучить вопросы о печати пророков и смерти Хазрата Иисуса мир ему, чтобы мы могли ответить на возражения противников. Но при этом необходимо приложить усилия, чтобы в общине было принято получать глубокие знания о Боге и улучшать свои практические дела. То есть, насколько важно обращать внимание на внешний фронт, настолько же важно
Или еще более важно уделить внимание внутреннему фронту. Если Аллаху будет угодно, то наши улучшения в практических делах и наша духовная чистота станут более действенным средством для того, чтобы произвести духовное преобразование в людях, чем проповедование о нем. Следующее изречение Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, безусловно является очень важным. Он изрекает: если они, наши богословы и миссионеры, будут улучшать свои сердца и будут создавать в сердцах людей любовь и глубокие знания о Боге, то миллионы людей начнут входить в лоно Ахмадията. Всевышний Аллах сам изрекает: когда придет помощь Аллаха и победа, и ты увидишь, что люди входят в религию Аллаха толпами, то восславь владыку своего хвалой его и проси у него прощения. То есть, если вы будете распространять свою религию посредством проповедования, то люди будут приходить к вам по одному и по двое. Но если вы будете просить прощения за свои грехи и прославлять своего владыку, и избавите свою общину от грехов, тогда люди будут приходить толпами и будут присоединяться к вам. Так что тот богослов, который написал мне, что когда мы делали так, что перед нами теряли мужество муллы-противники, пусть знает, что этим не будет достигнута цель исправления практических дел. Поэтому обратите свое внимание к улучшению в практических делах и станьте преемниками халифата и помощниками халифа времени. Мы можем годами участвовать в научных дискуссиях, но если мы хотим, чтобы община развивалась, то нам надо будет предпринять и другие методы для этого. И этим методом, как я уже сказал, является улучшение в практических делах. Так что нам необходимо повысить уровень своей честности и сохранения доверенного нам. И нам необходимо предпринимать дозволенные способы зарабатывания денег, а не так, чтобы ради получения небольшой суммы денег обманывать городской совет и рисковать потерять высокий уровень правдивости, извлекая из этого какие-то выгоды. Или ради получения какой-то суммы денег писать ложное заявление на кого-то. Так что нам необходимо выполнять все те дела и обязанности, которые нам поручены, будучи честными, проявляя трудолюбие и наилучшим образом. Если это будет сделано, тогда перед нами будут открыты возможности и в области религии, и в мирском. Иншаллах. Это является милостью Всевышнего Аллаха, что община имеет хороший авторитет в мире. Но если мы ради получения некоторых мирских выгод будем терять уровень своей честности и доверия к нам, то каждый человек, совершающий такой поступок, будет становиться причиной позора для имени общины. Если с одной стороны обязанностью миссионеров является, чтобы они обратили к этому внимание людей, то с другой стороны, каждому члену общины надо проанализировать себя и улучшить свое состояние, и самым сильным средством для этого является мольба, о которой мы всегда должны помнить. И ее надо использовать правильным образом и получать от нее пользу, и всегда необходимо следовать повелению Всевышнего Аллаха о развитии в вере. И для совершения благих дел следуйте тому плану действий, который Он нам даровал. Таким образом, если практические дела и мольба будут идти вместе, тогда произойдет истинное исправление. Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность достичь этого. В заключении, я хочу обратить ваше внимание к тому, что в наше время очень беспокоит каждого истинного верующего. И этим является то положение, которое сложилось в мусульманских странах, и которое нуждается в милосердии Всевышнего Аллаха.
В наше время мусульманская умма очень нуждается в мольбах последователей искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Так что нашей обязанностью являются мольбы за всю мусульманскую умму. Положение в Сирии все более и более ухудшается. Зло творят и государства, и группировки, действующие против государства. Целью их злодеяния являются дети, женщины, старики. Они могут арестовать кого угодно, независимо от того, виноват он или нет, и они оставляют их голодными продолжительное время и подвергают их мучениям. Были показаны фотографии некоторых таких людей, увидев которые по телу начинают бегать мурашки. От того, какое зло причиняют мусульмане мусульманам, и этим они дают повод не мусульманам выдвигать обвинения против ислама. Несколько дней назад было показано интервью молодых юношей 14-15 лет, которые потеряли своих родителей или были разлучены со своими родителями по каким-то причинам. Им ничего не давали есть, и они ели, что попало. Когда один журналист спросил у одного 15-летнего юноши, «Кем ты станешь, когда вырастешь?», он рассмеялся и ответил, «Естественно, я стану преступником, и мы станем ворами, грабителями, злодеями, террористами. Как еще мы можем стать, кроме этого, потому что мы будем мстить за себя?» То есть правительство, чтобы сохранить свою власть, а оппозиция, чтобы получить власть, уничтожает свои будущие поколения. Пусть Всевышний Аллах сам доведет этих злодеев, творящих это, до их конца и спасет народ от насилия этих злодеев и дарует им справедливых правителей. В Пакистане тоже нет предела притеснениям и гонениям, и особенно мусульман Ахмади. Их подвергают мучениям и физически, и морально. И даже простые пакистанцы подвергаются несправедливости. И кажется, что положение, которое сложилось сейчас, станет еще хуже. Эти группировки террористов были созданы самим правительством, поэтому сейчас обуздать их стало очень трудно. Поэтому только мольба может сделать так, что дурной конец этих злодеев станет уроком для людей. Нужно очень много молиться, есть потребность во многих мольбах. Пусть Всевышний Аллах избавит Пакистан от таких злодеев. Положение ухудшилось почти во всех мусульманских странах, таких как Египет, Ливия и других странах. Пусть Всевышний Аллах даст разум этим людям и сделает так, чтобы они не преуспели в своих стараниях опозорить ислам, и чтобы Всевышний Аллах защитил ислам. И пусть Всевышний Аллах сделает людей, причиняющих зло, знаком предостережения и защитит каждого мусульманина Ахмади, живущего в этих странах, от их зла. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم